Пожалуйста, снова хочет от вас вот такое чудо. Мы вместе все улыбаемся, и вы уже не на работе. Нам некуда спешить. Расслабьтесь, такое событие бывает лишь раз в году. Судя по тому, что на хвост нам уже наступает дракон, провожать мы сегодня будем с вами кроликов. Да, все очень устали. Не очень нас жаловал этот год. Но мы трудились и еще раз трудились. Ну, чтобы этот славный кролик не обиделся на нас, давайте все обиды и печали оставим в прошлом. Кролик, не обижайся. Только хорошие. Давайте поднимем бокалы за год уходящих друзья. Поднимем в глаза благородные пары друг другу улыбки даря. Ура! Нет!